Приветствую, дорогие друзья! Вы на канале Первый Караван. Меня зовут Валентин. И сегодня у нас на обзоре английский прицеп Bailey Senator. Прицеп однозонный. И главное его преимущество — это очень большая душевая комната. Когда-то полгода назад у нас уже был такой прицеп. И главным критерием при выборе, так сказать, его у клиентов была именно вот эта душевая комната. Но об этом мы уже с вами поговорим внутри. Давайте по его данным. Это у нас 2006 год. Цена 750 тысяч, вес 900 килограмм. Ну и теперь давайте пойдем по внешнему виду. Начнем спереди, как обычно. У нас также всегда 3 окна, каждое из которых открывается по отдельности. Ручки для поворота и рундук для подключения газовых баллонов. Отмечу, что часто в компании Bailey используют места для хранения баллонов сбоку. Здесь же у нас более стандартная комплектация. Здесь все ставится спереди и влезают сюда 2 баллона по 27 литров обычных и по 24, если вы ставите композитные баллоны. Дышло у нас стандартное для англичан, 90 сантиметров, с прицепным устройством Alco, со стояночным тормозом, с накатным тормозом, с колесом для лифтования прицепа и с 2 фишками. Одна у нас на 7 пин для подключения габаритов и одна на 7 пин для подключения внутреннего оборудования. Зарядка аккумулятора и работы холодильника в дороге. По левой части у нас сразу окошечко над спальной зоной. Она у нас здесь одна, это одна большая кровать. Рундук для подключения аккумулятора. Аккумулятор тоже здесь есть в комплекте. И для подключения кабеля 220 вольт. Здесь же у нас гнездо для подключения внешней розетки. То есть, если вы поставили какое-то оборудование в палатке, допустим, телевизор, микроволновка, либо еще что-то, вы можете не тянуть удлинитель, а подключиться сразу вот сюда. Дверка с окошечком, дверка у нас делится на 2 части. И в целом по этой стороне у нас все. Сверху еще можно отметить освещение. Давайте теперь пойдем назад и на правую сторону. В задней части у нас нет никакого окна, только надпись Senator. Это у нас 5-я серия, здесь это подтверждается. И значок Bailey. Также 2 ручки для того, чтобы повернуть прицеп. И 2 лапы для того, чтобы поставить на упор. Ну и габаритные огни. По правой стороне у нас окошечко, ведущее в санузел. Кассета биотуалета и бак для смыва. Это у нас единая система. Окошко над кухонным блоком. Под ним мы сразу видим решетки от холодильника на вдув и на выдув. Холодильник фирмы Dometic. Здесь у нас выход от газоэлектрического бойлера с крышкой. То есть крышечку вы поднимаете и можете пользоваться бойлером. Ну и спереди у нас также окно в той же самой спальной зоне. И 2 гнезда. Одно для подключения воды внешней, то есть туда вы подключаете насос и ставите рядом резервуар. И последнее гнездо — это для подключения выносного уличного гриля, который будет запитываться у вас от газовых баллонов, установленных в передней части. По внешнему виду все, быстренько пробежались, а теперь предлагаю перейти внутрь. Итак, мы с вами находимся внутри прицепа. Напоминаю еще раз, прицеп однозонный, соответственно, здесь у нас все стандартно для английского однозонного прицепа. Это 2 дивана друг напротив друга, которые объединяются в одну большую кровать благодаря вот такой вот ламели, которая вытаскивается на всю длину этих диванов. По габаритам здесь 1,40 м на 2 метра. Если же вы уберете тумбочку, то места для отдыха будет больше, именно для сна. Сама тумбочка — это у нас одновременно стол такого вот формата и, собственно говоря, сама тумба. Здесь у нас 2 ящика для хранения различных вещей. По местам хранения у нас также есть отсеки снизу, здесь и здесь. И стандартно для всех прицепов шкафчики в круг всей этой зоны. То есть здесь 2 и здесь 2. В этом шкафчике у нас уже установлена магнитола, ну а колонки у нас выведены вот здесь в углу. По освещению. Освещение у нас есть плафоны возле люка. Собственно, сам люк здесь у нас 40, даже нет. Размер этого люка я вам, наверное, не подскажу, потому что это не совсем стандартно. Это не 40 на 90, возможно, это 40 на 50, либо на 60, нестандартная модель. Так вот, здесь у нас 2 плафона и 2 плафона над каждым из диванов, плюс угловое освещение в этой зоне. По спальной части все. Давайте теперь посмотрим на кухонный блок. Так, кухонный блок у нас довольно стандартный, но при этом здесь довольно много места для именно рабочей зоны. Здесь будет очень удобно нарезать. Ну а по комплектации здесь 4 газовых комфорки, металлическая раковина. Как во всех прицепах английского производства у нас есть гриль и есть отдельно духовой шкаф. Холодильник на 80 литров фирмы Dometic, работает в 3 режимах: от газа, от электричества и от аккумулятора в дороге. Сверху у нас
также места для хранения. Здесь есть держатели для стаканов, сушилка для посуды, для стаканов и для тарелок, собственно. Ну и снизу у нас есть тоже один отсек. Сюда вы можете сложить вилки, ложки и другие столовые принадлежности. Плюс здесь у нас прячется столик, выносной стол, который вы можете поставить в передней зоне отдыха и превратить ее в обеденную зону отдыха, соответственно. По освещению у нас плафоны над рабочей зоной и один плафон в центре, как так сказать, в центре этой части прицепа. Из оборудования можно также отметить вытяжку, которая работает у нас в двух режимах направленности, то есть на вдув и на выдув. Может служить как и вытяжкой, так и вентилятором. И в 3 режимах мощности. Это уже зависит от погоды. Ну и напротив у нас тоже есть небольшой блок, давайте посмотрим на него. Напротив кухонного блока у нас стоит вот такая вот столешница. Действительно очень удобно будет ее использовать для готовки, поэтому если вы действительно будете готовить в этом прицепе, вам это безусловно окажется полезным. То есть столешница, и здесь у нас идет пункт управления оборудованием. Включение бойлера, включение отопления от электричества, подключение телевизора, ну и розетка 220 вольт. Сверху у нас микроволновка Daewoo, работает от 220 вольт. И ящичек для хранения вещей. Снизу у нас 2 выездных ящика и одна дверка, здесь тоже у нас 3 полочки. Ну и здесь же у нас находится отопление. Отопление фирмы Truma. Это воздушное отопление с раздувом по салону. Работает оно у нас и от газа. Управление от газа находится на самом кожухе. И от электричества, напоминаю, пункт управления находится вот здесь. Ну, в целом это все. А теперь давайте перейдем к самому главному в этом прицепе. Это санитарная комната. Итак, мы с вами внутри санузла. Сразу обратите внимание, как здесь много места, насколько большой здесь поддон. То есть отдельно вы заходите мыться вот в эту его область. Ну, а здесь, если что, вы можете отделиться вот такой вот шторкой. Кто любит принимать душ не один, обязательно оценит это. Здесь у нас находится биотуалет Тедфорд с автоматическим смывом и с индикатором заполнения. Плюс здесь же у нас есть крючки для полотенец либо для халатов и окошечко, которое имеет солнцезащитные сетки и москитные шторки. Освещение в этой зоне у нас есть в различных частях. Есть над туалетом, есть над раковиной. Слева от меня к ней мы еще перейдем. Ну, а в самой душевой из освещения у нас только лючок, откуда попадает естественное освещение. Плюс плафон в самом центре этой комнаты. Ну, а здесь у нас находится раковина. Напротив туалета и душевой комнаты по правую руку от входа находится вот такая большая раковина. Снизу есть у нас места для хранения предметов личной гигиены, зеркальце и очень большой вместительный шкаф. Открывается он здесь с помощью дверки. Здесь вот у нас лежит палатка. В данном случае здесь она тоже идет в комплект. Ну и обратите внимание на его размер. Это целая гардеробная. Туда повесится и верхняя одежда, и какие-то дополнительные мелкие вещи, потому что здесь у нас есть ящики. Ну и доступ к этому шкафчику вы можете получить также через 2 дверки, что безусловно удобно. Ну и, как я говорил, освещение над самой раковиной. На самом деле рассказывать здесь особо нечего, кроме действительно больших и внушительных размеров, потому что ну, такая планировка встречается крайне редко. Это, наверное, вот Bailey Senator, это единственный прицеп с такой огромной душевой. Ну и в целом все. Давайте теперь перейдем к итогам. Итак, что можно сказать про этот прицеп? Очень светлый, очень интересный прицеп, много места здесь, несмотря на то, что он однозонный, большая зона для готовки, большой санузел. На самом деле в этот санузел можно даже раскладушку поставить, поместить туда еще одного человека. Это я, конечно, утрирую, но возможность такая есть. Поэтому приезжайте к нам на площадку, обязательно оцените его. Либо, если у вас нет возможности приехать, переходите по ссылке в углу, и вы попадете на наш сайт, где представлен весь ассортимент наших прицепов, на который есть и фотографии, и обзор. Ну и подписывайтесь на канал, друзья, ставьте лайки, и всего доброго, путешествуйте!